порадуемся, дата есть одна. Поздравим с днем рождения крутого пацана. Пока-пока, покачивая над столом бокалом, мы выпьем за тебя его до дна. Пока в душе ты храбрый мушкетер, пока ты благороден и рискуешь, пока блестящий твой клинок остер, с тобою вместе женщин поцелуи. Пора, пора, пора нам выпить за тебя сейчас. Пускай звенят бокалы в такой прекрасный час. Пока-пока тебя мы поздравляем с днем рождения. Почаще веселись и радуй нас.